Я считаю, что контакт э, бывает с человеком. Ассоциация контакта у меня сразу производится. Это между подругами, друзьями или может быть чуть больше. Я нарисовала вот такую вот пару, которая будет болеть, держатся за ручку. Они вместе контактируют, э, держась за руку, и они разговаривают. В этот момент они могут передавать какую-то информацию, делиться какими-то советами или же интересными событиями. Для меня связь это электричество. Когда кто, Если зя, один человек возьмет провод и по нему будет идти электричество, то, э, то он почувствует это и кто. И кто-то другой возьмет его за руку, он тоже почувствует. Это как связь. Это как разговор по телефону. Он передает по другому концу, и ты это слышишь. Так э, же и ты. Ты берешь в руку провод, ты чувствуешь это. И, и тебя берут за руку кто-то еще. И он чувствует то же самое, что и чувствуешь ты. Боль. Боль. Очень Боль. Очень Боль. Соня, для меня связь это как много маленьких атомов, то есть некоторые из них нагружены больше, некоторые нагружены меньше, и, то есть, но все равно они все связаны каким-то линиям. Вот, то есть мы должны понимать, что когда мы что-то делаем, эта связь всегда передается. И, то есть, вот, все. Валя, я загрузила умственную связь, как бы даже через стенку. И для меня связь это чувствовать друг друга и видеть насквозь, то есть ну, человека, с которым ты давно общаешься, знать, что ты ожидает, как бы и даже может быть на расстоянии думать о одном и том же. Я на Я думаю, будут не... все а все, все хвори. Солнце або в на на Ильчи. Меня зовут Макс. Для меня связь это зависимость от друга или либо передавать свои силы или энергию другому человеку. Я запросил доминошки, которые падают и передают свою силу другим доминошкам, потом они толкают мячик, и мячик сам же приручил доминошку, и в конце они зажигают спичку, спичка своим огнем, зажигает салют, который дает косметику. У меня связь, для меня связь, это телефонная связь. Можно позвонить, можно позвонить, можно спросить, что... Здравствуйте, меня зовут Сергей. Я я здесь я нарисовал, как один человек сует палец в розетку, и он ощущает боль. Другой рядом с ним стоит, он видит, что ему больно, он волнуется за него, но он не переживает такую же боль, как другой. А на второй картинке он уже дотронулся до него и ощутил эту связь, и ощутил такую же боль. Я Иван. Я думаю, что connection это когда ибо ты кого-то трогаешь, ибо, не знаю, провод присоединен к чему-то наэлектризированному, ты его берешь, тебя бьет током, тебе будет. Ты присоединился к тому, что тебя бьет током. We uh, will present you more connection. Uh, connections. Uh, net connection uh, to Wi-Fi, phone connection when we charge, phone card connection when we play different games, Bluetooth connection with when we connect to Bluetooth, and different connection uh, like power uh, and sound. That's all. tam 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 daram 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 tam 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 La mère, c'est la joie Pour moi, et pour toi Pour les enfants, pour les parents do 说。<Sure. S 2> sure. La c'est la joie Pour moi et pour toi Pour les enfants, pour les parents 아. <목소리나> so oh. объединяет всех. Это как материя. Материя, которая не продолжается и не заканчивается. Что-то такое, которое постоянно начинается в ком-то одном, а продолжается в ком-то другом. И только когда мы чувствуем, что мы дружим, любим, ценим, относимся друг к друг другу с достоинством, только тогда мы чувствуем эту связь, понимаете? Это человек для нас что-то значит. Это событие для нас что-то значит. Эти люди, э эти какие-то интересные происшествия в нашей жизни. Это все связь. Ну, примерно вот так. Спасибо.